пришел клиент, коленки беспокоят, болят. Будем бальзам, корень нужно нанести 3 раза, помазать и потом обернуть фольгой и потом нанесем живокос бальзам. Буквально, девочки, наливаем в ладошку немножко и растираем колено. Так, девочки, корнем намазали, фольгой обмотали, на коленники одели, можно шарфики, что-нибудь тепленькое. Сейчас минут 15-20 подержим и затем нанесем живокос. Сняли мы фольгу, и вот смотрите, какие здесь дырочки, если видно вам. Вот дырочки, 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 это, девочки, соль. Так, ну теперь наносим живокост. Нанесем живокост и разотрем. Эти натянуть? Вот эти два продукта работают вместе.